Итак, всем привет! Вы на канале Клевая Рыбалка. И сегодня у нас мы с Николаем будем показывать вам копчение вот таких вот окуней. Горячего копчения будем делать. Есть у нас коптильня небольшая, походная. Сейчас будем разделывать. И, собственно, приступим к копчению. Ну что же, для разделки окуня нужно отрезать окуню голову, потрошить, отрезать хвост и сделать надрез в хвостовой части. А вообще по копчению у нас специалист Николай, он будет помогать и говорить со стороны, и мы вместе будем это делать. Так, Николай, что делаем сейчас? Сначала голову отрезаем. Так, отрезаем головы. Ага. И хвост, да? Что-то я жестко как-то резанул. Так, но не забывайте, что для хорошей разделки рыбы вам потребуется хороший нож. Ножи вы также можете посмотреть у нас в группе ВКонтакте. Также номер WhatsApp даю в описании к видео. Спарываем живот. Убираем все внутренности. Они нам совершенно не нужны. При копчении. Так, при разделке окуня некоторые, конечно, у всех разные способы. Некоторые отрезают голову, потом разваливают его со спины. Ну, мы вот привыкли всегда разделывать рыбу с детства с живота. И вот так вот всегда я разделываю. Значит, надрез делаем по хребту или же просто вот вдоль вот так хвоста. Можно и так, да? Можно вот так вот развалить рыбу, чтобы она лучше прокоптилась. А можно еще вот, допустим, я вот сделаю, давай вот так вот. Полная импровизация, короче. Я, например, вот вырезаю полностью ему позвоночник таким вот легким движением. Вот так вот. А вообще, Николай, ты вот говорил, у тебя взять этот, тесть, да? Хорошо готовит. Ну расскажи, как вот он готовит, у него какой способ, горячего, холодного, как, в какой коптильне он готовит? Простая походная такая же коптильня, да? Как у нас. Как у нас. Ну и как вкусно у него получается? Очень вкусно. Так, он приправляет какими-нибудь специями или же... Надо этот рассол делает, да? Ага. Рассол. А в рассол что добавляет? Соль, перец, лаврушка, наверное, да? Перец. Ну, так как у нас немножко другой способ, мы не будем делать в рассоле, будем делать просто копчение. У меня есть вот опилки, которые присылали подписчики. Груша, бук, яблоня. Будем на них, вот пришло их время, будем на них, как говорится, коптить, пробовать копчение. Самая вкусная альха.
Самое вкусное, говорят, копчение на ольхе. Я как-то на ольхе коптил. Получается такого золотистого цвета. Ну и довольно пряный такой приятный запах присутствует. На заднем плане можете наблюдать Светлана Борисовна. Светлану Борисовну и Штефана. Она готовит щи. Да, Светлана Борисовна готовит щи. Штефан готовит дрова на ночь. На заднем плане Светлана Борисовна и так свои вставляет в каждое предложение, да? На заднем плане Светлана Борисовна. И так вставляет в каждое предложение. Да, вот. Светлана Борисовна очень хорошая, веселая женщина. Вот. Сейчас она, наверное, смотрит этот сюжет со своими коллегами, а на работе в городе Дрезна, Орехово-Зуево. Орехово-Зуевской области. Город Орехово-Зуево. Да, Светлане Борисовне передаем привет. Привет, Светлана Борисовна. И вашим коллегам тоже, всем рыбакам. Всем привет. Вот. Сегодня мы с ней идем на рыбалку. Она сказала, что поймает большую, около 20-килограммовую щуку. Не говори гоп, пока не перепрыгнешь. Ладно. Это не будем вставлять. Короче, ты пока чисти, а я это хочу почесаться. потому что уже не могу. Аккумулятор вздыхает 15%. А, ну это еще много. Вот посмотрите, тут вот есть у меня яблоня, вишня, груша, бук, Посмотри, там ольха есть. щепа для копчения. Так, ольхи нету, но есть вот яблоня, вишня, груша. Николай, Яблоня. Светлана Борисовна, что вы хотите? Что хотите, какую вам, на какой породе вам Смотри, закоптить? яблоня сладкая, но она вяжет. Груша. Так, что у нас там еще есть? Яблоня, груша, вишня, Бук. бук. Бук нет, бук не пойдет однозначно. Ну давай вишню. Смешай. Вишню с чем-нибудь смешай или на вишне? Давайте чисто на вишне попробуем одну закладку, а вторую уже будем на яблоне. Ну давай на вишне это. А что там вообще пишут? Вкус как? Я не читал ничего, Не читал? форуму не пишут. А, здесь ничего не написано про вкус. Что там вообще пишут? Здесь просто предназначен для копчения продуктов с нейтральными вкусовыми качествами. Ну рыба нейтральная. Домашней дикой птицы, сыров, овощей, рыбы. Угу. Придется продуктом восхитительным сладковатый привкус. Вот, да, это самое. Я тебе говорю, там должен быть написано, какой привкус. Ну вишню давай сделаем. Придает продукту копчения золотистый цвет и особый аромат яблони. Можно смешать. А груша, она получается, придает продукту копчения золотисто-желтый цвет и ненавязчивый аромат с фруктовым оттенком, не отвлекая от вкуса самого продукта груша. Бук.
тебя сколько будет закладок? 2 или 2, ага. Бук, значит, отлично подходит для копчения рыбы, сыров и мяса. Просто и все. Просто и все. Ну, выбирай сам. Ладно. Я всегда хотел поесть что-нибудь экзотическое. У нас нету, конечно же, яблони не растет, вишни и груши. Но меня вот зацепило вот это вот слово, то, что вишня, она придает сладковатый привкус. Так как я люблю все сладкое. Нет, ну для рыбы сладковатый не пойдет. Для мяса пойдет, для рыбы сладкое не пойдет. Для рыбы надо лимончиком надо. Лимончиком надо. У нас же приправа для рыбы есть. У нас есть А у лимон. нас для другого. У нас есть лимон. Лимон они просили к чаю. А где он? А где лимон к чаю? Я тоже чай с лимоном хочу. Давайте сделаем одну закладку на этом, одну сделаем на этом. На яблоне, а одну на вишне. Сколько мы с тобой? 3 лимона брали? А не вон в это, в картошке лимон. Ой, в луке. Ну все, подходи сюда. Так, сделаем Стой. засыпаю Стой. Все заржавело, 100 лет тому. Мы же вдвоем принимаем участие. Ну, Так, ну что, подсаливаем, наверное, рыбу и... Стой. Давай, будем. Так, ну вот я коптил минут 30. Давайте посмотрим результат. Получается, что у меня опилки вот все прогорели. И получился вот такой вот золотисто-румяный цвет. Давайте сейчас угостим наших друзей из Румынии. Пусть они попробуют копченого окуня. Наложим его на тарелку. Сюда накладываю аккуратненько. Оп. Оп. А это на вечер. Идем. ce la Bibano? Да. Liban. Дегустируйте. Нужно чистить Ia cu тулугу. totul în farfuliat. Uite, se coarță asta. Ой, какой вкусный. Неужели получилось? Вау.